Первый вопрос. Что такое да? Да. да. В понимании. Вы уже у себя инициировали скорость, так называемую, скорость. скорость, Да? Это приведет в конечном итоге к чему? Когда вы проект, Если у вас получится провести минимальную скорость, и она будет где-то отражена, ну, да. видишь, что это то число, отразить, да? то с точки зрения элемента регуляции на рынок начнется отчасти тотальный прессинг тех операторов, которые указывают до. То есть в таком случае, я просто продолжаю, в таком случае, когда вы платите при скорости в Киеве 75 гривен, на то и меньше до 100 мегабит, все потребители будут получать скорость, например, гарантированную от 1 мегабита за те же деньги, за 75 гривен, условно. Да? Но будут гарантированы мегабит минимальный. Когда э, абонент придет, скажет, так у меня же было раньше до 100, хотя бы 20-30 бегало, ему скажут, ну это к регулятору, можем продать те же 20, гарантированно, это минимально уже порог минимум, но по цене там тысячи миллионов. Mm -hmm. ну, Пожалуйста, вы, вы проводите все для операторов именно... Я провожу, я, про в я просто в дружине в не оператора. Я тут, И сейчас раз говорю, вы проводите именно такую политику.